Гигант ему тренировать, конечно, негде, но что делать? Нет подготовленных горнолыжных комплексов в центральной части России. Тем не менее, отличная техника и, в общем-то, нет ощущения усталости к концу трассы, что свидетельствует о хорошей физической форме спортсмена, в том числе и на длинной и сложной трассе. Роман Догадкин пятое место в обоих гигантских слаломах. А сейчас на наших экранах. Алексей Чадаев, команда Ленинградской области, спортсмен 86-го года рождения. Последний сезон он выступает за младший состав национальной сборной. Очень перспективный спортсмен, потрясающая динамика развития. В первом гигантском слаломе он был четвертым, во втором гигантском слаломе третьим. Надо отметить, что если первые места гигантского слаума занимает Шестаков и сад, то есть уже очень опытные спортсмены, участники Олимпиад, то, собственно говоря, третье место при таком в таких первых двух местах это очень высокий результат. Алексей Чадаев, третье и четвертое место в гигантском слаломе. Сейчас на наших экранах Иван Казаков, выступающий за команду подмосковного города Звенигорода, Звенигорки-2. Не очень везет Ивану в этом сезоне. Он, оп, и вот еще прям ошибка на ваших глазах. Хочу сказать, что дело, конечно, не спортивной подготовки Ивана, который в прекрасной физической форме немножечко не хватает ему спортивного духа и собранности. То есть все дело исключительно в психологическом аспекте. И накручивая себя от сезона к сезону, от старта к старту, он теряет позиции в отношении к первому и второму месту, и все чаще с третьим или четвертым. Жаль, Иван мог бы вполне претендовать на первые и вторые места в рейтинге. Сейчас мы видим старт Константина Саца. В этом сезоне он выступает за Красноярский край, в котором родился. Большую часть горнолыжного сезона он провел вместе с национальной сборной, за которую выступал в последнее время. Но, видимо, что-то опять у нас не так в Датском королевстве. И он на Кубке России, что безусловно приятно. За ним будут тянуться молодые спортсмены. Однако жаль, что мы его не видим на европейских соревнованиях. Как, впрочем, и Павлу Шестакову, которого вы сейчас видите на своих экранах. В этом сезоне наступает за столицу. Также человек выше за состав его национальной сборной по непонятным причинам. Борется на трассе гигантского слалма и побеждает в обоих гигантских слалмах. Он стал первым, а Константин Сац вторым. Вот теперь мы видим Павла Шестакова на старте специального Славовым. Посмотрим, удастся ли ему и здесь отстоять свое совершенство и первенство. Напомню, технические параметры трассы. Высота старта 315 метров, высота финиша 150 метров, перепад высот 165 метров. Павлу Шестакову с успехом удается пройти сложный участок трассы. Крутой момент. Сейчас мы видим, как он идет по уже пологому участку трассы перед финишем. Сейчас последняя техническая сложность. Змейка прекрасно он с ней справляется, но небольшая потеря скорости. Третье место в специальном слаломе у Павла Шестакова. Сейчас мы видим старт Шенгина Вадима из команды «Арктика». Вадим, 72 -го года рождения. Он, пожалуй, один из немногих, для кого трассы «Полярных зорь» родные. Он из Мончегорска, и, в общем-то, спортсмены Северо-Запада тренируются в этих местах не первый год. Не просто ему, он возрастной уже спортсмен, но тем не менее на крутом участке трассы борется до последнего. Может быть небольшая потеря скорости все же происходит. Вот сложный участок трассы и выход на пологое. Разгоняется Вадим на пологом очень неплохо. Смотрим, смотрим, смотрим. Вот самый опасный момент, когда в техническом элементе перед самым финишем теряется скорость. Но Вадим очень гибкий, очень динамичный спортсмен. Вроде получается, вроде получается. И Шангин Вадим попадает в шестерку. В шестое место у него специальным словами. Отличный результат для этого спортсмена. Тем более, что его соперники член национальной сборной. Сейчас мы видим старт Казакова Ивана. Иван 82 -го года рождения. Выступает за город Звенигород. Разозлился Ванечка, разозлился на себя, разозлился на соперников. Он Прекрасный слаломист, и все ему доступно. Вот только бы хватило духу не, не слететь, правильно выдержать трассу, где-то перебороть собственный страх. На крутом участке это действительно возможно. Даже очень серьезные и опытные спортсмены иногда притормаживают. Но рвется Иван вперед, все получается у него отлично. Очень жесткое соприкосновение с гибштангами, но не теряет ритма. Это очень важно. Выход на пологий участок. Очень своевременный вход в поворот крайне важен для слалома. Посмотрим последний технический элемент перед финишем. Змейка. Пошел. Отлично. Все. Иван Казаков становится первым специальным слалом в финал Кубка России по горнолыжному спорту. Отлично. А мы видим старт Иванова Михаила, команды Ленинградской области, 84 -го года рождения, спортсмен. В команде области два брата Ивановых, Михаил Старший, вот видите, он заканчивает прохождение крутого участка трассы. Не на полной скорости ему удалось это сделать, слегка вот побавился или притормаживал, не знаю по какой уж причине, но так или иначе. Вот только вот здесь на выходе начал разгоняться. Посмотрим, хватит ли запала вот этого последнего участка крутика для того, чтобы пройти финальный участок трассы по пологому. Именно в этом-то и причина снижения скорости вот э, в этом ритме. И не сломает ли его последний технический элемент Змейка перед финишем. Нет, прекрасно прошел, но, тем не менее, это четвертое место для Иванова Михаила. Это очень неплохо. Отлично. А сейчас на наших экранах Догадкин Роман, выступающий за клуб Тигачева. Очень собранный старт. Неплохое начало. Посмотрим, что у него получится. Оп, ошибка. Практически ложится на склон на крутом участке. Не рассчитал вход в поворот. Это бывает. Зато очень хорошо справляется с техническим элементом. Отличная. Контовка, посмотрим, что будет дальше. Выход на пологое собран. Отлично работают руки. В скорости почти не потерял. Ну что ж, удастся ли ему обойти Казакова или нет, сейчас мы это узнаем. Борется, борется до последнего. Очень сложно ускориться в последних буквально воротах. И Роману это удается. Второе место. мы смотрим повторы прохода трассы гигантского Славы. Сейчас на ваших экранах Константин Сац. Константин родился в Красноярском крае, он 82 -го года рождения. В последние годы успешно выступал за национальную сборную, но, как это часто бывает, проблемы сборной, связанные с тренировками, сборами, собственно, с отсутствием побед на международных соревнованиях, свалили не на тренеров, а на спортсменов. Сейчас он выступает в Кубке России, выступает, надо сказать, прекрасно. Шестаков Павел, не раз мы говорили о нем. Уже э, целый сезон наступает в Кубке России. Сначала как личник, когда еще была надежда на возвращение в сборную. А последние два этапа Кубка России наступает за столицу. РГШ-столица вообще команда, состоящая из очень талантливых и перспективных спортсменов. 24 года отдал Павел Шестаков горнолыжному спорту. И, конечно, уходить из него крайне рано, хотя не знаю, насколько э, получится из э, Павла, скажем, тренер. Но спортсмен он действительно великолепно умеет собраться, умеет пройти трассу и умеет правильно оценить свои силы, что крайне важно для такого опасного спорта, как горные лыжи. И, наконец, Иван Казаков. Эмоциональный, дерганный, но величайший слаломист, талантливый слаломист. Очень не хватало в этом сезоне Ивану поддержки прежде всего психологической. На финал Кубка России к нему приехал отец, горнолыжник, тренер и, собственно, директор клуба «Звенигорки-2», за который выступает Иван. И, может быть, именно это помогло Ивану блистательно пройти слалом в высоком ритме, с высокой динамикой, с великолепной техникой. Хотя еще раз напомню, что для клуба Звенигорода не характерны такие горки. 32 градуса уклон на крутой части, косина под левую ногу, сложная трасса. Однако Ивану не привыкать. Еще пять лет назад он тренировался на скандинавском полуострове в Норвегии и, в общем-то, его довольно высоко ценили. Тем более приятно, что э, Иван не остался выступать за другую страну, а вернулся в Россию и специальный слава для него это действительно поприще для настоящих побед, и он это доказывает от сезона к сезону. Удачи тебе, Иван Казаков! Сезон 2006-2007 стал первым юбилеем Национальной горнолыжной лиги и Кубка России по горнолыжному спорту. Стало очевидно, что эти соревнования нужны российским спортсменам, нужны для того, чтобы создавалась скамейка запасных, нужны для соревновательного опыта, нужны для того, чтобы открывать на горнолыжной карте России новые горнолыжные комплексы, чтобы популяризировать замечательный и опасный, красивый и возбуждающий спорт. В этом году спонсорами Кубка России стали сеть спортивных магазинов «Спортмастер», «Гута страхования», бренды «Фишер», «Свикс», Head, «Мегафон», «Клуб Русская неделя». Информационную поддержку Кубку России оказывает канал «7 ТВ». Информационный портал «Ски-Инфо», журнал «Вертикальный мир», «Ски-Горные лыжи», радиостанция «Спорт» и программа «Диагноз Горы». В этом году с каждого этапа Кубка России шли прямые э, репортажи каждый день на радиоспорт. Это очень важно для российских спортсменов и любителей горных лыж. Следующий сезон будет еще лучше. В этом нет никаких сомнений. До встречи. С вами был Олег Жданов.